Смотри, какая связочка рун в моменте. Небольшая, но эффективная. Руна Иса, являющая собой березу слева, является собой такую связку, когда руна Фиху, руна Иса, руна Ансус вместе пересекаются. Вторая береза дает ей поддержку через себя. Это как помощь друга, которая приходит в трудный момент и говорит: ты правильно идешь, и направляет, поддерживает. Это такая поступательная движущая сила, когда движение и какое-то партнерство вместе, и при этом не вместе, а просто как поддержка, дают движение у каждого в равной степени.